И следующее напишем. Со второго, да? Так мы стояли хорошо, компактно. Нормально. Меня зовут Андрей. Я приехал из Латвии. Я здесь работаю. В отеле. Вот. Уже 2 месяца. 2,5 почти что. Даже не почти 2,5 ровно. Собираешься остаться или прощаться? Собираюсь поехать домой на 2 недельки, а потом уже буду думать. Okay. My name is Isabel. Less or more anyway. I came from Poland. I'm here 2 months. What I'm doing here? I'm looking for happiness like everywhere else. I think that's all. Okay. My name is Gedrus. I'm from Lithuania. I'm here since 2005 March. So it's 1 year and 2 months. I work for a coffee restaurant. Sorry. Меня зовут Светлана. Я из Литвы. Я здесь с декабря месяца. Сейчас собираюсь ехать домой. I'm from Spain. I'm here from 2 weeks, more or less, and I want to, if I find a job, I want to stay here a long time. I'm looking for a job. Tomorrow I have 2 interviews, and I hope one for a job. Yeah. Okay, so I'm Sandra. I'm from Lithuania. Now I'm in Ireland, like 7 months in Ireland. Okay. My name is Alex Hymans. I am Dutch, but I've lived in Galway since 1995, so for about 11 years. And strangely enough, I'm a journalist, but I write and I work through the Irish language, Gaelic. So I'm a freelance writer. I'm a reporter, and I also work for a TV program for the TV station here. So my name is Kasia. I'm Polish. I've been here for the last couple of months only. I just came from England, and I'm working at the Radisson Hotel, living in the town nearby Galway. Yeah? So I'm from Lithuania. My name is Ugne. That means fire, actually. That's the old name. And I'm here 3 weeks, working as a receptionist in refugee center. So it's interesting. Because we have refugees like asylum seekers from African countries mostly, and some from Eastern Europe, and it's interesting. My name is Artur. I spent in Galway 1 month in the May. Жорж. В Галвее не был Жорж. Меня зовут Овидиус, но друзья меня называют Овка. Я из Литвы, мой родной город Клайпеда. Мой возраст 25 лет. Здесь с августа 2 дня. Теперь я работаю поваром в арабике. Арабика – это как кафе-ресторан. Зовут меня Алина. Я приехала 4 года назад, я уже говорила. Зачем приехала, честно знаю. Честно сказать, не знаю. Приехала сюда, типа, в гости к маме. И осталась. Встретила людей нужных. Ну, просто интересных людей, интересно стало. Осталось. Откуда с Латвии? Работаю. Ой, что так не работаю? Ну, сейчас работаю, типа, официанткой. Окей. My name is Mindaugas. Mindaugas Jankauskas. Or Mia. I'm from Lithuania, from Klaipeda, Galway. I have six months working. Have a good time, and still looking for a better job. During this residence, I wrote one poem
I want to read you now. Ну что ты тормозишь? Ты же сейчас. Я читаю. Ну ты остановись, как стоял, что ты? Так, да, просто. Ну как ты так? Если да. Не, как раз наоборот, что. Если допустить, что в этом городе мы оказались впервые. Which is the first poetry line you remember? Maybe it's Jovan poem or poem you learned in school, or maybe from your childhood, or from some popular song, or from commercials on TV. It's no matter. Some okay. Give me some poetry line. Yeah, but I have to think about. Yeah, let's my first poetry line. Первая поэтическая строчка, которая тебе приходит в голову, это может быть из стихотворение, которое ты в детстве там, в школе да, читал. Ты можешь там песня, которая последняя. Ну что-то, что иногда в голове возникает. Poem. Short poem. Short poem. Okay. I can say short poem. We never will do it. Your poetry line, or maybe it's some Lithuanian author. Oh, it's very hard. I don't need a whole poem, but just a few lines. Or maybe it's, I know, popular song. But of course better if it's a real poem. Something from school years. Very nice. It's hard to remember. Давай такое. Сейчас, погоди. Я вспоминаю стихотворение, короче, погоди. Погоди. Окей. На сцене я лайкен. А то я забыла. Не, сейчас не вспомню. Do you remember some poetry line? Can you give me some poetry line? As I said, it's the heavy question. I don't know. Give me some poetry line. In Spanish? In Spanish, yes. Yeah. Может, пробовать сначала? И до конца, сначала и до конца. Нет. Мне не хватит до конца. Ну, давай. Если допустить, что в этом городе мы оказались впервые, что нас здесь еще не признают за своих, и даже двери на фотоэлементах не всегда срабатывают при нашем приближении. Это хотя бы медленно. Если допустить, что в этом городе мы оказались впервые, что нас здесь еще не признают за своих. Это было давно написано. Я его спрятал и так и оставил. Даже не помню, как начинается. I just remember. I don't remember. It's in Lithuania. Но Молиста голова. Fucking, it must be. Молиста голова. Там говорит ла. I just remember two words. Maybe next day.
overhead, the owl patrol some motionless upon the air and deepened deepening. А я не помню, как там дальше было, но я помню, что я слушаю песню, там типа поэзия, и с другой стороны я вижу картинки. Uh-huh. Вот тогда поэзия существует, когда ты ее видишь. Но опять же, это связано с музыкой, еще с основой. Он не провоцит адемонс патекта ригал, я парсавам дусмам, он ка... Парсавам... Парсавам дусмам, он ка... Это не было дусмам, ну вот. Парсавам дусмам, он ка, шал бы смас. Вот это не было, неправильно. No, we should do it outside. Really? Yeah, because it's raining. Mm. Yeah, let's go up. Did you finish your food? The poem about weather in Poland during the maybe October, similar to weather like in Ireland all year long. It was something like Rano mgła, koresz, pole szła, wiatr ją rwał i ziębił, opadały ciężkie grona, kalin i jarzębin. Każdy zmierzch moczył deszcz. See, I don't remember anymore. Это стихотворение Цветаевой про любовь. Любовь, любовь в судорогах и гробе. Знаешь, не знаешь, не знаю. Очень, очень хорошая. Ну, ты помнишь какие-то... Я знаю, да? Все. Ну, да, я много знаю. Отлично. Ну, тогда любим. Тогда любим поэзию. Как подпрыгивали днем за спинами фотографирующихся туристов. Как... Чтобы попасть на их снимки, попасть на фотографии, на которых мы, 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 на которых мы никогда не увидим. Мы никогда не увидим и таких фотографий... Таких фотографий... Дорка! No, I can say... Saco un papelillo, me preparo un cigarrillo y una china para el canuto de hachín. It's a really good group. It's capping. You have to hear it. А ты знаешь, мне всегда нравился Виктор Цой. Его знаменитая песня, может быть, «Пачка сигарет». I remember about this small beer. You know... Mikė Pukotukas. It's in Latvia and it's the same, I guess, no? So it's in Lithuania, it's Mikė Pukotukas. Ir einame su knisliuku, nieks neįspės, nepasakys ir nepasakys, kada ir kur. I'm bad at the poetry. I think it's the... one of the biggest Lithuanian poet. Jonas Pelesis ir Kerpimo paugus aukštai trakų, štai garbingo pilis, jos aukštus valdovus užmygdė kapai, o jį taip įstovė darbys. This is all not... I don't remember more. It's because... I don't remember more. Just because I see you, it's of course the Mickiewicz, Litvo, Česlomoja, because you're from this... side of the world, not Riga obviously, but this side of the world. Do you remember some line? Yeah. Can you? Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Tyle się trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Ty znasz, u nas jak litowski poet, koryfej Maironis. Jego znamienite stichotvorenie Trakubilis. Pelėsis ir kerpiama paugus aukštai, trakų štai garbinga pilis, jos aukštas valdovas užmygdė kapai, o jį tebe stovi dar vis. Vanduo pakylo ir drumšės vanduo, ir banga gena banga, ir bokšto akmo paplautas nukrinta žemyn. Pilis, tu tiek mums davi milžinų, tu vytų, tai didžio galybė matėj, kai jo tarp savo pulkų. My mind. Помнила стихотворение? Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно блестящим светом по листам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся, веткой каждой. Наверное, все.
вспомнил. Это будет группа Антис и вокалист Альбердос Каушпидос. Песня называется «Почему ты стоишь?» Коту стови тыпки стой посвирес, Арня вусти там ста обсириес. Лащи не идешь радиктине блиной, Кунас шоке реке витамин. Ну, а да, по-русски это будет звучит так. Я думаю, что так. Почему ты стоишь так криво? Может, ты нажрался? Сало, колбаса, водка, блины. Твой желудок, организм нуждается в витаминах. Okay, that's actually funny because it's from the Bible, and I'm not religious at all, but it's actually in Irish, and an Irish singer called Sinead O'Connor used it in one of her songs one time, and it always just sticks out in my head, and I don't even have the English translation of that. If I try to translate it in English now, it'll go wrong, but it's probably the first piece of Irish that I ever heard, and it was on a CD. That Sinead O'Connor brought out years and years ago, her first CD, and ever since then I've always had a love for the Irish language. Or hugsha ordu daingil ida heave to a husint ida chlitse gulleir umproshid hu ida lava solmula tu the hus in aith plicha satloi tu ar lion is ar an dragon go to the husa solionog is an ahead. It's my brother poetry. He wrote it by himself. Naujas darbas ryte laukia mūsų. Mes jo negalime pakęsti. Bet tik artėjant nakčiai suprantam, kad naujas darbas ryte laukia mūsų. Mes turim jį pakęsti. Mes guldami miegoti privalome galvoti, jog naujas darbas ryte laukia mūsų. Mes jo negalime pakęsti. Like, new work is waiting for us, but we can't stand it. But only when the nights come we understand that new work is waiting for us, and we have to stand it. But when we go to sleep, we have to think that new work is waiting for us, and we can stand it. It's half mic, half change, but I like it. It sounds like I will try to translate in English really fast, but it's like, I'm not a boy, I'm not a girl. I'm a child of rubbish with red eyes. And you don't like me, you don't like me a lot, you fucking child lady beers. Something like this. Do you want this poem in Polish? Okay. Nie jestem chłopcem, nie jestem dziewczynką. Ja jestem dziecko śmieć z czerwonymi oczami. I nie podobam się wam, bardzo wam się nie podobam. Wy tłuściutkie, pieprzone, Boże dzieci. It written by you. By who? Who is author? I don't remember the author really, but it was the girl which started to write poems, and most of her poems I really didn't like it. But this one I keep really deep inside my heart, and I was read somewhere in the newspaper, you know, and I don't remember her name and surname. Я другую прочитаю стихотворение, тоже Цветаевой, моя любимая поэтесса. Знаю, умру на заре, на которую из двух, вместе с которой из двух, не вишись по заказу. Ах, если б можно, чтоб дважды мой факел потух, чтоб на вечерней заре и на утренней сразу пляшущим шагом прошла небо, дочь, с полным передником роз, и раз ткани наруши, знаю, умру на заре, истребинную ночь Бог не пошлет на мою лебединую душу, ясной рукой отведя нецелованный крест, щедрое небо рванусь за последним приветом, прорезь зари и ответные улыбки прорезь. Я в предсмертной коте останусь поэтом.
Если допустить, что в этом городе мы оказались впервые, что нас здесь еще не признают за своих и даже двери, на фотоэлементах не всегда срабатывают при нашем приближении. Если вспомнить, как совсем недавно, одетые морячками, потрепанные как чертовы, забытые дома, записные книжки, мы ступили на предусмотрительный трап, чтобы, несмотря на косые взгляды вздохнувших с облегчением попутчиков, впервые покинуть самолет, а потом долго не могли найти нужные адреса. Если вспомнить, что нас здесь никто не встречал, и даже диспетчер, или кто это говорит на весь аэропорт, объявил наш рейс едва сдерживая смех, как будто ее тем временем щекотали все мойщики окон. Если же сказать, как потом наугад приближались мы к центру, стараясь не привлекать внимания, пряча в сумках трафареты, таковой, как мы тогда считали, был у каждого приличного человека. А в отношении вашего города мы носили определенные планы. Как продвигались мы вдоль стен, пряча в сумках все те же трафареты, передавая эстафетные баллончики, теряя на ходу бесчисленные мелкие детали любимого детского конструктора, как подпрыгивали днем за спинами фотографирующихся туристов, чтобы попасть на их снимки, попасть на фотографии, которых мы никогда не увидим, и таких фотографий теперь уже существует немало. Если вспомнить, как искренне мы были убеждены, что сможем заработать, став на несколько часов в день огромными зайцами на детских праздниках или столь же большими поролоновыми хот-догами на привокзальной площади, а по рассказам кто-то из наших уже давал здесь уроки православной аэробики, и хотя по истечении положенного срока мы так и не научились отличать ваши нули от букв О, а двери на фотоэлементах за всю историю вопроса, в общем, как уже говорилось, открывались неохотно, мы все же надеялись еще как-то зацепиться и уважали себя от того не меньше. Достаточно вспомнить, как встречались мы с людьми, которые могли быть полезны и все устроить, но там было так громко, что мы могли лишь снова и снова здороваться с ними, сдвигая длинные горлышки светлого пива, улыбаясь опять и опять, и как-то без слов стало ясно, что конкретных предложений, по крайней мере пока, у них для нас нет. Тем не менее, все надеются, что мы хорошо проведем время. И знаешь, запомнилось, как ты вдруг сказал: нет проблем, спешка не в нашем стиле. Найдете нас позже на городском пляже, куда, в сопровождении стюардесс и писем из дома, мы отправляемся, чтобы запустить на прощание воздушного змея. Двигайтесь на ориентир, оранжевый кот в синем небе. А если кто-то нуждается больше нашего, мы еще можем собрать по карманам пару сотен. Вернете потом, когда будет такая возможность. Все равно здешние монетки по возвращении сгодятся нам разве для закручивания небольшого размера винтиков. Something really strange if you say I like poem or stuff like that. It's like, what? It's a very strange thing to do.